Друзья, давайте без комментариев сразу же перейдем на тест на психику. Поехали. Когда маленький, то обычно тоже боишься, по идее. Ну, от петухов всяких. Говорят, у свиньих IQ высокий. Ну, что-то... Да, вообще круто. Молодец. У кого вообще? Типа, из питомца у кого так было, типа... Кстати, классный лайфхак. Первый раз вижу такое. Вообще круто. Пацан шел к успеху. Не получилось, не фартануло. Очень смешная ситуация, по идее. Вот это, кстати, я где-то уже видел. Если я не ошибаюсь. Почему многие боятся огурцов? Ну? Просто, почему? И тоже разыскивается. Ну да, в принципе, логично. Они же вроде свое отражение знают в зеркале. Нет? Вроде да. Ребят, напишите в комментариях. Попугай ведь знает свое отражение в зеркале? Только 3 минуты прошло. А прям особо годных таких шуток я еще прям не видел. Ну да, действительно, о бог мой. Не смешно. А вот это будет смешно сейчас, походу. О, кошка. О, упала. О, собака. В общем, ребята, что-то в этот раз тоже не залетает. Вы засмеялись или нет? Ставьте лайки, не знаю. Напишите в комментариях, какие видео еще снимать. Всем пока.